Дорогие друзья, сегодня мы находимся в замечательном месте. Цветоделие – это целая наука для рукодельниц. Это огромный космос, где можно разгуляться, если захотеть. В руках у меня вот такой замечательный цветок, брошь, представляете, из креп-шифона. Смастерила вот такую красоту, и сегодня она покажет секреты изготовления примерно вот таких вот брошей. Мастерица в третьем поколении именно по цветоделию Юлия Кондакова. Мы в гостях у Юлии. Юлия, здравствуйте. Здравствуйте. Очень рада, что вы меня пригласили сегодня к вам. Да, действительно, я дизайнер цветов в третьем поколении. Бабушка моя еще занималась весь 80-е годы шелковой флористикой. Далее потом моя тетя занималась шелковой флористикой, и она уже передала мне вот эти вот все свои знания, и я начала работать в цветоделии с 2017 года. Мой путь был таким интересным, непростым. Вселенная меня постоянно направляла: давай делать цветы, давай делать цветы. И я вот все как-то брыкалась, но потом все-таки пришла к этому делу. Сначала я изготавливала такие цветочки, ободочки для девочек маленьких, для детишек. Далее потом цветочные трансформации были. Я изготавливала такие большие цветы, фотозоны из фоамирана, из алона. Да, был такой, светильники изготавливала. Но потом я как-то подошла к шелковой флористике. Я всегда боялась ее, этой шелковой флористики, потому что мне казалось, что это наука научная. Просто я думала, что я не осилю, не справлюсь. Но потом меня к этому подтолкнула моя тетя, говорит: Юля, давай, я тебя научу, давай покажу, ничего же страшного нет. И, в общем, мы сотворили с ней первый цветок. Как помню, это был первый пион, большой такой, беленький. Ну и сегодня я здесь. Давайте вспомним. Вот смотрите, вот по таким вот, как это сказать, образцам, да, работала ваша бабушка. Бабушка, да. Бабушка. Здесь. Но прям чувствуется, это какие года, да? 80-е. 80-е. Тут он уже очень потрепался, все было напечатано на машинке. Фантазия. Здесь, да. Так, они называются фантазия. Фантазия 15, 11, 4. Раньше в моде, в трендах, как сейчас принято говорить, цветы были актуальны, мелкие композиции такие. Брошки какие-то, бутоньерки какие-то, цветы в голову. Вот этим занимались мои бабушка и тетя. А потом, впоследствии там модных изменений, тенденций, стали в моду входить вот такие большие броши, такие big size броши. Ну, сегодня, да, сегодня на многих актуально. модницах во всем мире, на которых мы, как говорится, равняемся, да, простые смертные женщины. У всех вот такие огромные броши. Еще такой момент. Почему тогда были актуальны мелкие композиции? А все потому, что раньше не было такого большого объема, количества тканей разнообразных. Сейчас пошел, там, купил себе 2 метра, сделал все, что хотел. А раньше такого не было. Удовольствие. Шелк был японский, китайский, из-за которого дрались в сельпо женщины. Настоящий каталог содержит описание технологии изготовления 66 букетов цветов. Представляете, вот такая штучка, она, по-моему, даже отпечатана как-то, да? Да, на печатной машинке еще с ума такие сойти. Вот были. такими огромными, листами, да, вот печатали. Ой, слушайте, это просто, знаете, прикосновение к истории. К истории, все верно. Да, и вот здесь вот прям подробное описание, как изготовить лилию, да? Сколько минуточек ты должна потратить на тот или иной процесс. Да, это вот в конце я вам покажу. В конце видите, все по минутам. Фантазия номер 14. Там третье изделие 8-14 минут. Там пятое изделие 0,25. А сейчас по времени это как-то более, так сказать, сократилось время изготовления? То же самое. То же самое время, да? То есть эта ручная работа, она и есть ручная на безусловно. то, да? А у нас все же ручное. У нас, допустим, там машины делают, тоже люди. Коробки делают. Нет, но все равно что-то же автоматизировано все-таки, да? А вот цветы, оказывается, и вообще рукоделие, оно и на то и рукоделие, именно когда ты делаешь что-то, выполняешь, изготавливаешь своими руками. И плюс еще это все-таки нужно иметь тонкий вкус, это нужно чувствовать вообще колористику. Безусловно, чувствовать цвета, чувствовать ткань, чувствовать себя, быть в гармонии с собой, это очень важно, потому что создавая такие цветы, невозможно
злиться, не радоваться. Конечно. Нужно всегда быть Это в такая любви, красота, благодарности. это, ну я не знаю, столько, такие работы ваши, вот в ваших социальных сетях, когда листаешь вашу страничку, смотришь, Боже, ну там такое разноцветие, это так здорово, так круто. Вот если кто хотел бы заняться вот этим делом, настоятельно мы советуем посетить страницы, да, в ваших социальных сетях и поучиться вот этому замечательному делу. Те дамы, которые захотят вдруг увлечься вот этим вот прекрасным видом искусства, творчества, что нужно для этого? В первую очередь руки. Во вторую очередь это такой вот паяльник с различными бульками и насадками. Бульки и насадки нам нужны для того, чтобы создавать непосредственно форму лепестку. У меня здесь есть разные бульки. Эти бульки были изготовлены еще в 90-е токарем. Моя тетя изготавливала по заказу эти бульки. Сейчас, конечно, можно приобрести любой формы, любого размера, любого сплава вот эти вот насадки. И, соответственно, паяльники тоже различные. Вот мы вставляем бульку сюда в паяльник и начинаем уже заниматься волшебством, придавать форму лепесткам, цветку и так далее. Они тяжеленькие? Потрогайте, да, такой вес Они имеют. из чего? Из какого-то металла? Ой, вот даже я не скажу, из какого металла они. Ну, то есть можно, в общем-то, заказать каким-то мастерам, да, здесь Нет, у нас? лучше купить уже. Лучше сейчас уже приобрести. Да, сейчас уже то есть можно уже сейчас? Конечно, на Беррисе все есть. А это у вас все по наследству? Это по наследству, от бабушки. да. Здорово. Значит, у вас вот так, как вы говорите, булька, да? Булька. И процесс называется буление. Буление. Когда мы будем работать, это называется буление. Значит так, Юля, мы выяснили, что вы занимаетесь цветами именно в технике шелка. Шелковая флористика. Шелк бывает разным, да? Это и шифон, такая ткани воздушная, шелк, совершенно. Шифон, да. Шелк бывает, фактура разная, но и сегодня промышленность легкая не стоит на месте, ну какая-то там заграничная, наша не знаю на каком месте. Да, я вот поэтому да, это вот можно шифон. посмотреть. Да, это уже обработанный шифон. Уже обработанный шифон. Да. Смотрите, как вы добились, интересно, она, знаете, вот прям стоит колом. Да. Это как бы накрахмаленный он как-то? Да. Или... Раньше, во времена моей бабушки и тети, обрабатывали ткань желатином. Варили этот желатин и в полугорячем состоянии окунали ткань и сушили. Сейчас все по-другому. Сейчас то у нас пополоскали есть такой порошочек, это поливиниловый спирт называется. Мы его варим минут 20-25, постоянно помешивая на водяной бане. Остужаем, уже не в горячем состоянии, и обволакиваем ткань. Выжимаем хорошо. Температура какая должна быть? Теплая или там немножко горячая? Неважно, он может быть тепленький, он может быть холодный, даже поливиниловый спирт, да. То есть он не застывает? Уже такого нет. Нет, он не застывает, он может храниться очень долго в темном прохладном месте, просто накрываете крышечкой его и все. Сварили и на долгое время. И то есть это как бы как желеобразие такое получается, да? Вот ну да, он такой немножечко такой желеобразный, все правильно вы сказали. И, в общем, вот повалять нужно ткань. Да, отжать, высушить обязательно в прямом состоянии. Я сушу у себя дома на сушилке. Это как? Это вот так вот мы вешаем, вот так на сушилочку. Тут прищепочками вот так защипываем, чтобы она не спадала, потому что она очень скользкая. И вот сушим. Сушится она приблизительно 2-3 часа. Через 2-3 часа у нас уже ткань готова к работе. Потом мы, конечно, утюжим ее еще обязательно, проутюжить, чтобы не было никаких заломов, проверяем. То есть на вот наличие. этот спирт, ничего там, утюг не портится? Нет, нет. Все. А, допустим, паровой такой вот, как он называется-то, ну, в общем... Нет, таким не надо. Нет. Чем меньше воды уже с этой тканью будет, ткань это будет иметь с водой, тем лучше будет сама ткань. То есть с водой нельзя, мочить нельзя уже. Все. Все понятно. Все мы зафиксировали. Вот так выглядит органза. Тафта. Это тоже разновидность шелка, да? Или это Нет, другое что-то? это не разновидность. Это просто другая ткань. Тафта. Вот это шелк у нас. Шифон такой, смотрите, весь прозрачный. Он прозрачный, вот да. Легкие цветы нужно создавать из такой ткани. Вот тоже шифон. Но тут уже степень обработки поменьше. Этот шифон смотрите, я использую. какая вуаль. Да. Когда обшиваю различную одежду цветами, когда обшиваю, я люблю использовать. Видите, вот осталась полоска от того, как я сушила, вот так вешала.
Ткань покрывается вот такой вот пленочкой. Понятно. Ну и, соответственно, шелк. Хорошо, сегодня вы нам показываете, как мы изготовим... Да, сегодня я вам покажу, как изготавливать фантазийный пион из шелка диаметром 18-20 сантиметров черного цвета. Вот. Что нам для этого нужно? Конечно же, как я уже сказала, паяльник. Нам нужен непосредственно сам шелк. Ой, это эффектно будет очень. Да. Для изготовления пиона фантазийного из шелка нам необходимо приблизительно полметра шелка. Мы эти полметра разрезаем на квадраты диаметром 20 сантиметров, квадратов 8-9 штук, и диаметром 25 сантиметров, квадратов 5-4, ну 5. Конечно, безусловно, в процессе вы можете нарезать побольше лепестков, поменьше лепестков. Все уже тут зависит от вашей фантазии. Ну и от желаемого размера. И желаемого размера, поменьше, и того цветка, который вы хотите вообще сделать. Или в данном случае, да, мы делать будем пион фантазийный. Я вам сейчас покажу на примере квадрата 25 сантиметров, какие лепестки у нас будут. Все лепестки вы можете... Вообще, при изготовлении аксессуаров, цветочных аксессуаров, мы, безусловно, опираемся на цветок, который у нас есть в природе, но так как это аксессуар, мы все равно делаем его немножко фантазийным. Поэтому сейчас вот мы нарезали квадрат на 25 сантиметров, 25 на 25, сгибаем пополам, потом еще раз пополам, так вот ручками фиксируем и разрезаем на... Отдельные квадратики. Да, не квадрат, не дорезая. Вот так, щик, на сгибах. Мы сгибы нарезаем. Потом вот так берем за уголочек, и все вот эти вот штуки, которые болтаются, смотрят не на вас, а этот уголочек должен смотреть на вас. Вы его держите. И начинаете как бы создавать такие... Каким образом у нас выглядит пион? Он у нас немножко лепестки, немножко такие заостренные, где-то больше, где-то меньше. Помните, да? И тут мы начинаем создавать этот эффект заостренности. Тут уже пошла полная фантазия. Как вы хотите это сделать? Хотите его сделать таким остреньким? Делайте остреньким. Хотите вот так уйти чуть-чуть? Делайте так. Тут уже все зависит. Тут это очень такой медитативный процесс. Я вот люблю большие лепестки сделать немножко не такими, так скажем, резными, да, как серединка у нас будет. Квадраты 20 на 20, конечно, вы можете там разгуляться и нарезать как вам угодно вот эти все штуки, видите? Раскрываем наш квадрат, и у нас получился четырехлистник. Да, не включили паяльник. Четырехлистник. Сейчас мы эти квадраты будем обрабатывать. Хочу немножко рассказать еще про один гаджет, который у меня есть в моем арсенале. Это вот такая подушка с манкой. Это я ее шила сама. Здесь маночка, можете потрогать, она очень мягкая, такая антистресс такой. Ой, да, такая прям вот приятная. Да, благодаря этой подушке мы можем создать эффект твердости. Допустим, когда нам нужно твердое что-то сделать, либо ее сделать мягкой, вот, чтобы да, лепесток сюда ложишь и вот делаешь такую. Кладешь и как бы выемку такой. Вот для чего эта штучка. Так, ну, паяльник у нас нагрелся. Теперь мы приступаем к самому интересному. Я обычно беру сразу 2 лепестка. Вот так. Кладу на подушку и придерживая, да. А с паяльником нужно работать очень аккуратно. Нужно обжечься. Очень, я уже делала это не раз, и это очень больно. Поэтому очень аккуратно. И тут все, нет никакой системы, нет никакой технологии, как делать, какие прожилки, сколько штук, сколько сантиметров нет. Просто идет голая фантазия. Начинаете вот так вести. Ведете. До центра. Все, нет никакой системы. Мы ведем так, как нам хочется. Где-то вот мы можем сделать вот так наполовинку, да? Где-то мы можем довести, где-то мы можем вот так поездить по лепестку и создать такой овал. Нет никакой системы. Все так, как говорит вам муза. Можно плавными какими-то, можно какими-то зигзагами вот так вот пройтись, да?
Безусловно, тут нужна сноровка, опыт, когда вы поработаете с различными тканями. Для каждой бульки, допустим, на тканях булька идет по-разному. На шифоне идет булька по-другому немножко. Да. А это у нас шелк, ну, более такой плотный, Это да? шелк Бавария называется, либо я использую шелк Армани. Это синтетический шелк, это не натуральный. Из натурального шелка вообще там просто создаются, конечно, невесомые цветы, просто небесной красоты, еще красивее, чем... Ну, натуральный шелк, да, надо сказать, что там подушечка сама немножко структура съехала. ткани совершенно другая, нить другая да. совершенно. Да. Из натуральных тканей получаются цветы. А только, ну вот шелк для таких целей, скажем так, да, вот подойдет. А может подойти, например, ну, сатин, например, да? Он плотный, да. Для шелковой флористики нужны тоненькие ткани. Все понятно. То потому есть, что, и потом, когда мы ткань обработаем после обработки, ткань же она все равно будет плотной, еще плотнее, чем она есть. И, соответственно, цветы не будут получаться такими нежными. Вот вообще креп-сатин, сатин используют для больших цветов, вообще диаметром 50 сантиметров, такие. Да? Там украшают, допустим, свадебные стулья, делают какие-то фотозоны различные и так далее. То есть, вот, дорогие друзья, у кого есть, например, сейчас... ну, скажем так, вы озабочены проведением какого-то праздника в доме, да, ну, там свадьба будет, там, или юбилей у кого-то, или день рождения у ребенка. То есть, в принципе, можно своими руками украсить интерьер, да? Да, имея инструменты, событию. конечно, Да. конечно. И имея инструменты. Но вот паяльником таким можно разжиться, скажем так, на любом маркетплейсе, Да. И вот этими бульбочками, они прям так и называются, бульбочки? Булька. Булька. Да. То есть прям забиваешь, хочу бульку, да, или как? Булька. Да, и паяльник. Выпадает очень много. Да, и выйдет вам счастье. Вот этим делом нужно как бы заранее закупиться. Да, безусловно, без инструментов. Конечно, у нас есть куча различных мастер-классов в интернете. Ой, без как инструментов. интересно. Смотрите, вот можно показать? Да, Смотрите, да, конечно. Витя, вот посмотри, вот здесь вот, да, вот прям, знаете, вот вообще-то чудо, правда, что вот смотрите, а вы хотите какое оно попробовать? Рукотворное. Ой, я боюсь, что я испорчу что-то. Вот смотрите, вот рукотворный совершенно, и как будто настоящий лепесток. Он такой прозрачный такой, прям легкий, ну очень красиво. Да, это сам процесс, он очень завораживает. Я вообще, когда делаю цветы, я ничего иногда не включаю. Иногда я включаю что-то на фоне, какие-то подкасты, но в основной своей массе я не включаю. То есть вы ничего. сами в себя Сама в уходите, себе, в мысли в свои, в какие-то там... Знаете, Юля, я вот гляжу на вас, да, вы такая прям вся светитесь. Это так классно, это так здорово. Друзья, вот смотрите, когда люди чем-то увлечены, да, мне так кажется, человек начинает светиться вот прямо изнутри. И наверняка вот то, что вы говорите, подкасты там и так далее, это же будет как-то отвлекать, да, вы какие-то отвлекает мысли очень, там совершенно в другом направлении будут как-то течь, да. А когда сам с собой, как говорится, разговариваешь, да, со своим внутренним я, то есть, ну это вообще... Тут мы немножко не дорезали. Мы дорежем сейчас в процессе. Все, положили лепесток. Мы заканчиваем делать прожилочки. Остался у нас последний лепесток. И вот такая подушечка. Обязательно манка, обязательно. да? Да, манка. Именно манка. А если перловка? Не пойдет. Не получится перловка. Она должна быть мелкодисперсной крупой. Такую манипуляцию, которую я сейчас провожу с лепестками, нужно проделать со всеми лепестками, которые вы сделаете. Диаметром 20 сантиметров, которые будут, и 25. Вот. Вроде все. Вроде нам все нравится. Вроде мы Это все... вот лепестки диаметром 25? Это 25, да. 25. Паяльник откладываем в сторонку. Такое ощущение, как будто, знаете, вот как перья вот превратились. Вот цветочек еще один. Да. Как перья. Как перышки, посмотрите, как будто... Я сначала подумала, боже мой, это перья. Это шифон, да. А оказывается, это шифон. Это вообще цветок-трансформер. Красиво. Позвольте, я вам покажу, продемонстрирую. Здесь у нас мы можем выгнуть лепестки в разные стороны, в какую хотите. Допустим, если вы хотите создать круглый цветок, вы вот оставляете его таким образом. Если вы хотите немножко поиграться, то уводите лепестки сюда, оставляете здесь мелкие, и вот получается у вас вот такой трансформер. То есть
тоже можете привести Здорово. любую форму. Передайте, пожалуйста, мне черный цвет. Очень красиво. Так, вот у нас что Да, должно вот сейчас мы получиться. начнем собирать наш цветок. Мы заранее подготовили лепестки, которые диаметром 20 сантиметров. Вот мы их обработали, придали форму и склеили сердцевинку. Склеили при помощи горячего клей-пистолет. Вообще в профессиональной шелковой флористике используют клей ПВА. Клей ПВА используют, но я клей ПВА не использую, потому что он, во-первых, сохнет долго, во-вторых, там он начинает ехать, и его сушить, такие цветы нужно сушить на проволочке в подвешенном состоянии. Там вообще процесс, конечно. Вот, я люблю, очень. да, я люблю использовать свой горячий клей. В принципе, он никак не ухудшает качество цветов, не утяжеляет и склеивает очень хорошо. То есть я за свои изделия могу головой. быть ответственна, то есть могу не переживать за них. Вот. И все, мы берем и склеиваем каждый лепесточек друг с другом при помощи горячего клея. Располагать лепестки тоже. Тут должна быть определенная техника. Допустим, если вы хотите такой летающий пион, вы можете лепестки располагать в хаотичном порядке, как вам вздумается. Если вы хотите сделать немножечко ровный пион, вы располагаете пары лепестков друг с другом, вот так, не в хаотичном порядке. В данном случае я хочу сделать такой хаотичный пион, мы поэтому их расположим допустим, вот этот лепесток вот так, вот этот вот так. Ну, такой расшалившийся Да, цветочек. расшалившийся цветочек. Мы все берем, приклеиваем вот так. С клеем тоже нужно работать аккуратно. Так, все, пристраиваем, приклеили, прижали, подождали. Клеевые нити убираем обязательно. Ну, это потом уже, когда цветочек будет готов, мы уберем все лишнее. Мы уберем все лишнее. Пока вот так сделаем. Да. И еще один тоже лепесток сверху приклеиваем. И смотрим, как нам нравится, как нам хочется. Мы, вот мне вот так хочется сделать. Я беру опять пистолет. И Донышко промазали. Там сантиметра 3, наверное, да? Да. Ну, это то есть вот на объем 25-20, да? Да, 25-20 сантиметров. Но у нас немножко, кажется, побольше. То есть получается у нас вот эта вот основа цветка, вернее, ну, нижняя, скажем так, часть цветка да, это у нас вот 25, все, что получится. А верхние, то, что вы подготовили уже, это 20. Квадраты 20 сантиметров Они были. все, да? Да. Все? А внутри вот сердцевинка, это тоже 20? Да, тоже 20. То есть просто вы ее приподняли как-то, да? Вот? Да, внутри сердцевинку я сделала сантиметров 18. Ну там уже, когда вы начнете сколько там вырезать... центровых должно быть? Одна? Ну, как бы один квадратик или... Центровых, вот, вы имеете в виду часть, вот этих? да. Ну, 1-2 штучки можете сделать. По 18. Там уже, когда вы будете изготавливать этот Ну, в общем, все вы понятно. делали, то есть получается у нас здесь три размера. Ну, получается, да, 3 размера. 3 размера, все верно. 25, 20, 18. Да. 18 это то, что в самом центре, они самые, ну, скажем, маленькие. Да, и потом, вы... когда вы поработаете с паяльником, размер у лепестков уйдет на этот объем, поэтому нам кажется, что они поменьше. И все. Теперь берем и нашу серединку и приклеим. И приклеиваем уже к большим квадратам. Здорово. То есть получается у нас цветок состоит из 3 частей. Из 3 размеров. Из 3 размеров. Да. Ну вот это вот важно. Да. То есть это касается вообще любого объема цветов, да? Нет, это вот касается непосредственно вот этого фантазийного пиона, потому что другие цветы по-другому. Другой цветок, я специально вот принесла вам показать, совершенно другой цветок. Здесь в каждый лепесток вшита проволока на машинке посредством оверлога. Ну тут, в общем, заморочились. Да, здесь есть лепестки поменьше, побольше, самые большие. Можно пересчитать все лепестки. Можно. Они прям, знаете, как перышки. Да. И потом вот каждый лепесток здесь на проволоке. Поэтому вот он держит такую форму, поэтому он называется трансформером. И поэтому, да, его можно гнуть туда-сюда. Да? Все, цветок у нас готов. Теперь, чтобы этот цветок превратить в брошь, нам необходима булавочка.
Где-то Но у нас здесь булавочка, есть вот можно булавочка. разжиться этой булавочкой специально, да, в магазинах для творческих людей. для Да, рукоделия. все верно. Задники. Задник это вот. Это да? вот, да. Задники я использую, на заднике я использую фетр. Кто-то использует бархат, кто-то использует кожу. А он у вас, смотрите, он у вас тоже такой тверденький. Да. Фетр должен быть тверденьким, чтобы он держал булавку. Фетр должен быть где-то 2 миллиметра, такой тверденький. Я сейчас люблю использовать задники цветные, разноцветные, мне как-то кажется, что это так Повеселее. повеселее, да. Вот. А мы берем карандашик, у меня тут есть карандашик, ложим, кладем так, карандашик Булавочку. приблизительно, булавочку на серединку приблизительно, потом сгибаем, вот так, и делаем небольшие надрезы. Здесь вот главное не перестараться, потому что если перережете, это будет неэстетично. Так, вот, немножко развальцуем и вставляем нашу булавочку. Фетр не нужен, фетр на то и фетр, чтобы быть плотным и держать форму. Поэтому я говорю, поэтому я люблю использовать фетр, потому что он немножко имеет такую рыхлость, и он быстро схватывается, и булавка хорошо держится благодаря вот фетру. Чик. То есть в одну дырочку мы Вставляем, протянули вот да, эту саму вот эту да. ну, стержень этот, да, булавочку, остренькую, Да, иголочку. А во вторую это уже как бы, как это, крышечка или как? Головка. Да, чтобы мы это делаем для того, чтобы это было у нас эстетично, чтобы, во-первых, держалось еще крепко. Ну да. Все вот так застегиваем. И теперь наносим клей тоже на эту часть. Много не наносите, чтобы клей не выходил за пределы задника, потому что потом будет некрасиво. Чик. Вот и все. Вообще красота. Все. Друзья, ну это просто чудо. Все. Теперь мы немножечко подождем, минутку, чтобы Мгм. клей схватился, и можно идти на бал. Вот это да! Браво, браво, Юля, какая красота! Это просто очень чудесный цветок получился. Дорогие друзья, ну вот посмотрите, Юлия нам рассказала, поделилась вообще щедрой своей душой, да, как можно украсить свой образ, дополнить вот такой вот невероятной красотой из шелка. Шелк можно, ну то есть взять искусственный. Искусственный, да. То есть я-то думала, что можно прям вот и натуральный. Это вот И очень натуральный дорого. тоже можно. Натуральный получится, это еще краше, еще круче. А вот, ну смотрите, как красиво, правда? Ну что, будем пробовать?